살아계신 하나님의 말씀 보겠습니다. Посмотрим слово живого Бога. 마태복음 8장 28절에서 34절입니다. 28, Матфея 8, 28, 34. 마태복음 8장 28절에서 34절. Матфея 8, 28, 34. Матфея 8, 28, 34. Давайте прочитаем все вместе. Когда он прибыл на другой берег страну Герасимскую, его встретили два слова, вышедшие из гробов, весьма свирепо, что никто не смог пройти от Вот они закричали, что тебе до нас Иисус, Сын Божий, пошел сюда прежде, примем, учить нас. Належать послушали и вы спросили его, если вы, конечно, снова пошли на статус его. Он сказал, идите, и они, выйдя, пошли в статус. Вот все стало сильнее, бросились через море и погибли. Поступили побежали и придя в город, рассказая во всем и о том, что было в Писании. И вот весь город вышел навстречу Иисусу и увидел его, и просили, чтобы он отошел и уверовал их. 온 시내가 예수를 만나려고 나가서 보고 그 지방에서 떠나시기를 간구하더라. 아멘. 오늘 말씀은 영적 세계입니다. Сегодняшнее слово духовный мир. 얼마 전에 일어난 사건입니다. Событие, которое произошло недавно. 7월 20일 날 미국의 한 영화관에서 총기 난살 사건이 일어났습니다. Вы знаете, что в конце июля 21 июля, да, в Америке, вот в кинотеатре один парень убил нескольких человек, застрелил. 24살 된 홈스라는 사람이 범인입니다. И поймали ему 24 года, по-моему, какого-то Холмса, его зовут так. 12시, 새벽 12시 30분에 그 영화를 첫 상영하는데 체류탄을 터뜨리고 총을 난사했습니다. В 12:30 он вошел в этот кинотеатр, смотрел этот фильм, и в 12:30 он зажег какой-то газовый баллончик, а потом взял у него было оружие и расстрелял нескольких человек. 한 12명이 죽고 한 70명이 부상자가 생겼습니다. 12 человек умерло сразу на месте, 70 человек получили повреждения. 미국에는 이런 대형 총기 사건들이 자꾸 일어나고 있습니다. Если посмотреть, то постоянно покажут, что в Америке где-то кто-то постоянно кого-то убивает, застреливает. 최근에 이 카자흐스탄에도 굉장히 위험한 사건이 있었죠. И также вы тоже помните, что недавно, да, в Казахстане тоже было такое событие на границе. 교통순찰을 총으로 죽이고 도망가는 자들이 있었습니다. И есть такие тоже, которые на дороге, допустим, встречаются милиции, то они просто стреляют и тоже уезжают на машинах. 그래서 한 목요일쯤, 월요일쯤인가 또 그 아파트를 덮쳐서 그 한 4명의 사상자를 다 죽였습니다. И такое событие было, что где-то в понедельник примерно тоже было событие, 4 человек в одной квартире тоже были убиты. 4 그래서 человека. 요즘은 이제 경통 순경들이 이 반탕복을 안 입고 있죠. И потом сейчас посмотрите, то в Алмате очень много ходит, как бы, полиция такая, да, они вот на углах стоят по 4 человека и вот кого-то там ищут. 도대체 이런 일이 왜 일어날까요? Почему такие события происходят в нашей жизни? 사람들이 모르고 있는 영적 세계가 있다는 것입니다. Потому что есть духовный мир, о котором люди практически ничего не знают. 성경은 인간이 과학적으로도 철학적으로도 설명할 수 없는 영적인 존재임을 반드시 이야기하고 В 있습니다. Библии говорится о том, что на самом деле существует духовный мир, духовные существа, но ни научно, никак невозможно это описать и объяснить людям. 인간은 반드시 하나님을 만나도록 창조되어 있습니다. Потому что человек сотворен по образу Божьему, поэтому ему необходимо встретиться с Богом. 근데 인간이 하나님을 떠난 이후에 찾아온 문제. Но эти все проблемы возникают от того, что человек отошел от Бога. 사단의 손에 장악되어 고통받기 시작한 문제가 바로 원죄라고 하는 И 것입니다. поэтому эти все проблемы называются первородным грехом, когда человек находится как сатаны и находится в страдании. 그게 바로 영적 문제입니다. Это есть духовные проблемы людей. 나는 아무 잘못도 없는데 여러분 집안에 반복되어 찾아오는 문제들이 있을 것입니다. Может, мы с вами ничего не сделали плохого, но бывает так, что в семьях и в родах возникают и повторяются одни и те же проблемы с поколения в поколение. 그걸 보고 영적 문제라고 하는 Это 거예요. называется духовные проблемы. 그 뒤에 찾아오는 정신의 문제가 있고 И после этих духовных проблем приходят психические проблемы, 육신의 문제가 있고 физические проблемы. 가정의 문제가 있고 И потом люди, проблемы семей. 내세와 후대의 Люди 문제가 찾아오게 умирают, 되어 있는 и приходят 것입니다. проблемы загробной жизни.
그럼 이렇게 만든 장부인이 있다는 것입니다. То есть, другими словами, что есть кто-то, кто постоянно делает такие проблемы людям. 그건 성경에서 반드시 이야기하면 영적인 장부인이 있는데 그걸 사탄이라고. Другими словами, Библия написано, что на самом деле есть противный человек, его зовут Сатана. 사탄이라는 말은 대적자라는 뜻입니다. Сатана переводится как противник. 사탄을 헬라어로 말하면 마귀라고 이야기를 На 합니다. греческом языке говорится, что дьявол. 헬라어 마귀의 뜻은 이간자라는 뜻입니다. А дьявол означает тот, который все разделяет. 사탄 마귀는 하나님을 대적하다가 하늘에서 쫓겨난 존재입니다. С самого начала значит, что он противостал Богу, поэтому был изгнан с небес на землю. 그래서 사람으로 하여금 하나님을 대적하게 만들고 И поэтому теперь он не может просить Богу противостоять теперь людям, которые принадлежат чаду Божию. 사람 사이를 이간시키고 인간관계를 완전히 파멸하게 Он сделал 만들고 так, чтобы люди постоянно между собой постоянно ругались, чтобы они постоянно ссорились и были в конфликтах. 사탄의 존재들이 있는데 그 절개들을 보고 귀신, 악령, 미혹한 영이라고 이야기합니다. Есть бесы, их называют, что их называют бесами тьмы, их называют бесами зла, которые действуют на людей, которые разделяют людей, ведут конфликты и проблемы. 성경은 이 사탄이 거짓의 아비요 멸망시키는 자라고 분명히 В Библии 말합니다. написано, что сатана это отец лжи, и он тот, который разделяет людей. 인간은 이 사탄을 이길 수 없기 때문에 하나님의 예수 그리스도를 보내시겠다고 말씀하시는 Из-за 겁니다. того, что человек сам не может победить сатану дьявола, поэтому Господь сказал, Отец Небесный, что пошлю вам Иисуса Христа. 영적 문제의 뿌리를 해결해 주시겠다는 Он 것입니다. сказал, что я решу вашу основную коренную духовную проблему, то есть 요한복음 корни вашего 14장 греха и 6절에 проклятия. 예수 그리스도는 하나님을 만나는 길이 되어 주셨습니다. А Диана 14:6 сказала, что я есть путь, истина и жизнь. Он дал нам путь встречи с Богом. 로마서 8장 2절에 모든 죄와 저주, 사주팔자, 운명에서 해방시켜 주셨습니다. Римлянам 8:2 написано, что закон Духа Святого в Иисусе Христе освободил нас от закона греха и смерти. 요한일서 3장 8절에 사단의 이의를 멸하시고 그 손에 붙잡혀 종로로 한 신분을 해방시켜 주셨습니다. 1 Иоанна 3:8 написано, что он разрушил дела дьявола. 그래서 히브리서 2장 14절 15절에 보면 누구든지 그리스도로 오신 예수님을 믿고 영접하시면 하나님의 자녀가 된다고 말씀하십니다. Евреям 2:14-15 написано, что всякий, кто призовет имя Господня, станет чадом Божьим. 아멘. 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너희를 해방시켰느니라. Закон Духа Святого в Иисусе Христе освободил меня от закона греха и смерти. 아멘. 사탄의 소유에서 완전히 해방됐습니다. То есть, другими словами, мы совершенно получили освобождение из рук сатаны. 감춰진 영적 문제를 완전히 이길 수 있습니다. И проблемы духовные, которых мы даже с вами не знаем, мы тоже можем их победить. 그리고 요한복음 14장 16절에서 17절. А Диана 14 глава, 16, 17, 요한복음 26, 14장 27. 26절에서 27절에 А Диана 14, 16, 17, 26, 27. 성령께서 영원토록 우리와 함께 거하시겠다고 약속했습니다. Дух Святой будет в вечности пребывать вместе с нами. 아멘. 그게 참 평안입니다. Это называется истинный мир и покой. 이걸 참 평안으로 너에게 주겠다고 Господь 말씀하셨습니다. сказал, что я тебе дам истинный мир и покой. 아멘. 이 축복을 오늘 누리시기를 예수님으로 축원드립니다. Именем Иисуса Христа я благословляю, что вы могли наслаждаться этим благословением. 아멘. 도둑놈이 왜 도둑질하고 들어갑니까? Почему же воры ходят и воруют все? 요한복음 10장 10절에 분명히 А Диана 이야기해요. 10:10 написано. 도둑놈이 오는 것은 도둑질하고 죽이고 멸망시키는 것뿐이라고 이야기했어요. А Диана 10:10 написано, что вор приходит только для того, чтобы украсть, убить и погубить. 내가 온 것은 양으로 생명을 얻게 얻고 더 풍성하게 얻게 하려고 하신다고. Я же пришел, говорит Иисус, для того, чтобы вы имели жизнь и имели с избытком. 아멘. 정말 이 언약 오늘 붙잡으시기를 예수님으로 И 축원드립니다. Иисуса я благословляю, что вы могли сегодня ухватиться за этот завет. 여러분이 아니라고 부정을 해도 영적인 세계는 있습니다. Даже если вы не будете верить в духовный мир, говорить, что его нет, на самом деле есть духовный мир. 여러분이 아니다 나는 이걸 부정하겠다 해도 여러분은 영적인 Даже если 존재. вы будете говорить, что я отрицаю духовный, на самом деле он существует и он влияет на нас. 그래서 죄를 짓는 자는 마귀에 속한다고 И поэтому 이야기했습니다. видится, что все, кто грешат, они принадлежат дьяволу. 아멘. 하나님의 아들이 오신 것은 마귀를 И 멸하셨다. для всего-то явился Сын Божий, чтобы разрушить дело дьявола. 아멘. 오늘 이거 꼭 붙잡으시기 바랍니다. И сегодня нужно за это ухватиться. 사탄이라는 영적인 종교는 지금도 계속 우리 인간을 공격합니다. Потому что сатана на сегодняшний день
и до сегодняшнего дня атакует нас с вами. 지금도 그 사탄은 건재합니다. И он постоянно бродит для того, чтобы атаковать. 그리고 많은 사람들을 속이고 있습니다. И он постоянно ходит и обманывает многих людей. 사탄은 오만 일을 다 하지만 결국 하나님 일을 방해하고 있습니다. Другими словами, он делает все для того, чтобы противостоять Богу. 지금도 사탄은 살아있어 구원의 사역을 방해하고 И 있습니다. сегодня он существует и мешает, препятствует служению спасения людей. 창세기 6장에 보면 사탄이 지배하는 네피림 시대를 만들어 노아를 통해서 구원 사역을 방해하고 있었습니다. Будет 6 глава, посмотрим, это называется эпоха исполинов. Мы видим, что он постоянно препятствует людям для того, чтобы они получали спасение. 출애굽기 3장에 보면은 이스라엘 애굽의 백성 노예로 만들어 놓고 애굽의 출애굽의 구원의 사역을 방해하고 있습니다. Исход 3 глава написано, что сатана мешает для того, чтобы израильский народ вышел из рабства, из Египта и сатаны. 이사야 6장에 보니까 복음 가진 모든 사람들을 죽여버렸습니다. Исайя 6 глава написано, что он убивает людей, значит, Евангелие. 사도행전 1장에 보니까요 로마의 속국에 대해서 이 복음이 전달되는 사역을 방해하고 있습니다. Деяния апостолов 1 глава. В эпоху римлян он мешает тем, которые проповедуют Евангелие первой русской церкви, сажают в тюрьму и убивают всех. 사단의 주 목적은 한 가지입니다. Потому что сатана только одна цель. 구원받지 못하게. Чтобы люди не получили спасение. 구원의 사역을 전달하지 못하게 Чтобы люди 합니다. не могли передать Евангелие. 그래서 사단은 구원받은 우리에게도 공격을 하고 있는 И даже мы, те, 것입니다. которые получили спасение, но он и нас тоже пытается атаковать. 오늘 정말 이 언약 붙잡고 응답받는 시간 되시기를 예수님으로 И в 축원드립니다. Иисуса благословляю, чтобы сегодня уходишь за это завет, вы получили ответственность. 사단의 주 업무가 뭐냐? Это какая же работа сатаны? Что он 은혜 делает? 받지 못하게 합니다. Чтобы вы не получали благодать. 응답받지 못하게 Чтобы у вас не 합니다. было ответа. 그래서 인간 스스로 무너뜨리게 И 만들었고 чтобы человек сам по себе приходил к поражению. 그걸 아신 하나님이 너희 스스로 해결할 수 없기 때문에 그리스도를 보내시겠다고 И Господь, который знает, что мы сами не можем решить свои проблемы, поэтому сказал, что пошлет нам Христа. 이 세 가지 인간의 근본 문제를 해결하시겠다. И сказал, что 3 основные коренные духовные проблемы человечество разрешит. 아멘. 여러분 정말 이건 들어도 언약으로 붙잡으시고 И чем больше мы с вами слышим, тем глубже мы должны с ней ухватиться за это. 오늘 또 그 이야기 한다고 생각하지 마시고 Не думайте, что опять сегодня одно и то же говорят. 여러분이 그 언약을 또 붙잡으셔야 합니다. Потому что и сегодня нам нужно опять ухватиться за тот же самый завет. 우리 힘으로는 되지 않는다. Потому что это не получается нашими силами. 그래서 그리스도를 И 보내겠다. поэтому Господь говорит, пошлю вам Христа. 인간의 근본 문제 세 가지를 해결하시겠다. Я разрешу основную духовную проблему человечества. 오늘 이 유일한 방법만 붙잡으시기를 예수님으로 И 축원드립니다. мне Иисуса благословляет, что вы могли ухватиться за этот единственный путь. 아멘. 첫 번째입니다. Первое. 원죄를 아무도 해결할 수 없습니다. Первородный грех никто не может решить. 여러분 원죄가 무엇입니까? Что такое первородный грех? 창세기 3장 사건부터 시작된 것이 원죄입니다. Это событие, которое началось в Бытие 3 главы. 하나님을 떠나버리는 것이 원죄입니다. Когда человек отошел от Бога, это первородный грех. 하나님을 모르는 것이 원죄입니다. Незнание Бога – это первородный грех. 자범죄가 아니라 원죄라고 이야기했습니다. Здесь говорится не о личных наших грехах, когда мы сами совершаем, а о первородном грехе. 자범죄는 내가 지은 죄를 말합니다. Личный грех, когда это я согрешаю. 예를 들어서 제가 돌을 들어서 우리 임나 전도사를 때렸다면 이건 제 Допустим, если я 자범죄입니다. возьму палку и побью ему чем-то, это будет личный мой грех, его грех. 원죄는 그런 것이 Но 아닙니다. первородный грех – это не такой грех. 하나님이 없다고 하는 것입니다. Это когда люди говорят, что нету Бога. 하나님을 안 믿는 것입니다. Когда люди не верят в Бога. 하나님이 어디 있다고 이야기하는 것입니다. Когда люди говорят, где есть Бог. 이 모든 것을 다 원죄라고 하는 Это 것입니다. все называется первородный грех. 이 원죄는 사탄의 작품이기 때문에 망할 수밖에 없습니다. Из-за того, что первородный грех, он пришел нам от сатаны, поэтому мы не можем сами от него освободиться. 이 원죄가 어디로 파고들었냐? И насколько 가정으로 первородный 파고들어왔습니다. грех действует в наших семьях. 노아 시대를 보시기 바랍니다. Посмотрите эпоху 그 Ноя. 가정에 파고들어서 네피림 시대로 완전히 만듭니다. Через эпоху Ноя можем видеть, что пришла эпоха исполина. 이것이 어디로 파고들어갔는지 아십니까? 창세기 11장으로 파고들어갔습니다. Бытие 11 глава. 그래서 정치인들 속에 들어가서 악한 생각을 만들게 된 것입니다. Сатана действует в людях, действует в политике для того, чтобы они постоянно ругались совесть между собой, чтобы у них были только злые мысли. 이게 전부 창세기 3장 사단하고 관련되어 있기 때문에 인간이 해결할 수 없는 것입니다. Вот эти все проблемы называются духовными проблемами, они имеют отношение к Бытие 3 главы, поэтому их невозможно решить самим. 그래서 하나님이 이 문제를 해결할 대성물을 보내시겠다고 Поэтому 약속하셨습니다. Господь сказал, что пошлет того, кто решит эту проблему. 아멘. 구원받지 못한 불신자들은 불신자 상태로 있기 때문에 아무도 해결할 수 없습니다. Потому что люди находятся в положении неверующего человека, поэтому эту проблему невозможно решить. 하나님을 떠나버리면 어떻게 되는가?
Если человек отдает от Бога, то что с ним произойдет? 요한복음 8장 44절에 너희 아비 마귀라. От 8:44 ваш отец дьявол. 불신자들에게 분명히 이야기했습니다. Несомненно, написано в Библии для неверующих. 너희 아비 마귀. Написано, что ваш отец дьявол. 성경에는 사탄하고 싸우라고 이야기되어 있습니다. В Библии написано, что сатана постоянно ведет войну и воюет против Бога. 그런데 보통 교회들이 왜 사탄 마귀의 이야기를 하냐고 이야기해요. Но обычно в церквях говорят люди, почему же вы говорите про сатану и про дьявола? 성경을 자세히 보시기 Нужно 바랍니다. посмотреть внимательно Библию. 이 사탄은 지금 원죄로부터 시작해서 지금까지 모든 문제를 만들고 있어요. Потому что сатана, который начал действовать в жизни человека от первого до греха, до сегодняшнего дня влияет на человека. 불신자들에게 예수님이 분명히 말씀하기를 너희 아비 마귀라고 해요. И неверующим написано, что ваш отец дьявол. 아멘. Аминь. 왜 마귀라고 이야기하는지 Почему же написано дьявол? 왜 불신자들은 마귀 이야기를 하면 자꾸 화를 И 내는데 почему неверующие, когда говорят про дьявола, почему они злятся? 자기 애비 이야기 욕을 하니까 그래요. Потому что ругают их папу. 여러분 같으면 아버지 욕하면 가만히 있겠어요? Если вы ругаете вашего папу, вы тоже не сидите так спокойно. 아무리 자식이 못나고 애비가 못났어도요 아버지 욕하면 가만히 있을 자식이 Какой бы 없어요. вы ни были плохой ребенок, невоспитанный, какой бы ни был плохой ваш папа, если вы будете ругать вашего папу, естественно, вы не будете просто так сидеть. 불신자에게 예수님이 분명히 말씀하시기를 너희 아비 마귀라고 이야기를 И 했어요. поэтому Иисус говорит неверующим, что ваш отец дьявол. 애비가 마귀이기 때문에 어쩔 수 없이 마귀를 섬기는 것입니다. Из-за того, что отец дьявол, поэтому, несомненно, эти люди поклоняются ему, служат дьяволу. 그러다 보니까 무슨 문제가 오면은 우상숭배하게 И 됩니다. когда приходят какие-то проблемы, они занимаются идолопоклонничеством. 예수님은 그렇게 말씀하지 않았습니다. Но Иисус так не говорил. 수고하고 무거운 짐진자들아 다 내게로 오라고 했습니다. Иисус сказал, что придите ко мне все труждающиеся и обремененные, и я успокою. 이거를 못 깨달으면 정신의 병 옵니다. Если люди не понимают этого, к ним приходят тогда психические проблемы. 이거를 못 깨달으니까 육신의 병이 오는 Потому что они не 것입니다. понимают, поэтому они постоянно переживают, верши, приходят физические болезни. 그러다가 내게 있는 똑같은 문제가 후대들에게 И 전달되는 опять их 것입니다. все проблемы России передаются точно так же их детям, и они повторяют судьбу своих родителей. 그렇게 살다가 어느 날 죽는 И 것입니다. однажды человек умирает, живя таким образом. 못됐기 때문에 지옥 가는 것이 아니라 Не потому, что он плохой человек, не поэтому он идет в ад, 마귀를 섬기기 때문에 а 어쩔 수 потому 없이 что 지옥 가는 поклоняется 것입니다. дьяволу, поэтому он идет в ад. 지옥은 마귀를 가두는 감옥입니다. Потому что ад это для дьявола, это тюрьма для дьявола. 마태복음 25장 41절에 분명히 얘기합니다. Матфея 25:41 написано. 여러분 마태복음 25장 41절을 정말 이해하는 시간 되시기 Это 바랍니다. чтобы это было время, когда вы могли понять этот стих, Матфея 25:41. 이 정도로 끝나면 다행입니다. Если бы на это все закончилось, было бы хорошо. 그런데 지금 점점 지구상에는 영적 문제가 더 크게 일어나고 Но если мы посмотрим на все нет, то духовные проблемы, они усугубляются в жизни всех людей. 해결할 수 있는 방법을 찾지를 못하고 Потому 있어요. что люди не могут найти способы разрешения своих духовных проблем. 그래서 종교를 하나라고 묶고 기독교가 종교를 하나라고 외치고 있는 И 것입니다. поэтому сейчас деноминация объединяется и говорит, давайте сделаем одну единую религию. 그 방법을 찾지를 못하니까 옛날 조상들이 섬겼던 그 무속 신앙도 구원이 있다고 이야기를 하고 있습니다. Потому что не могут найти пути спасения, поэтому даже в древности, когда наши предки поклонялись своим идолам, своим умершим предкам, они говорят, что это тоже путь спасения. 예수님은 이렇게 말씀하십니다. 뭐 예수님 говорит 마태복음 3장 13절에 15절에 이야기하시기를 내가 너희를 부르는 것은 너희와 함께 있게 하며 또 나가 전도하게 하며 그리고 귀신을 내쫓는 권세를 주겠다고 이야기합니다. Марка 3:13-15 Иисус говорит, что я призвал вас, кого сам захотел, для того, чтобы быть вместе с вами, для того, чтобы послать вас на проповедование, для того, чтобы имели власть изгонять бесов. 아멘. 함께하는 축복 누리시기 바랍니다. Наслаждайтесь тем, что Он призвал вас, чтобы быть вместе с вами. 만물을 복종케 하신 예수님이 여러분을 부르고 계십니다. Бог Творец всей вселенной, сейчас Он призвал вас и пребывает вместе с вами. 열심히 하라고도 안 했습니다. Он не говорил вам, будьте усердны. 세상 돈 많이 벌으라고도 Он не 말씀하지 говорил, заработай 않았습니다. много денег. 세상에 있는 술 먹고 정신 문제 해결받으라고 Он 이야기를 не 안 говорил, что 했습니다. пытайтесь решить проблемы этого мира сам, свои психические проблемы. 너와 함께 위해서 부른다. Но Он говорит, я призвал тебя для того, чтобы быть вместе с тобой. 아멘. 입만 누리 축복만 누리시기 바랍니다. Наслаждайтесь только благословением Иммануила. 예수님이 제일 마지막 때 마태복음 16장 15절에 17절에 이렇게 말씀하십니다. Матфея 16:15-17 Он говорит такие 내 стихи. 이름으로 손을 얹는 자 귀신이 쫓겨나게 될 것이라고 Если 이야기합니다. вы возложите руки во имя Мое, то бесы уйдут. 병든 자에게 손을 얹은들 남을 입을 거라고 Если 이야기했습니다. возложите руки на больных, то они будут исцелены. 자꾸 Аминь. 이런 걸 가지고 다른 방법을 푸는 것이 종교입니다.
Но религия, когда вот этот способ, то, что Бог сказал, возложите руки, будете молиться, и они придумали люди поэтому религию. 분명히 예수님께서는 대성물로 이 땅에 오셨어요. Потому что написано, что Иисус пришел для того, чтобы быть за нас. 그분이 우리를 대신하여 죽으심으로 말미암아 우리가 구원을 Только 입었어요. через то, что Он умер вместо нас, мы с вами получили спасение. 그런데 자기가 예수라고 이 땅에 나타났어요. И потом Он пришел и сказал, что Он является 이런 Иисусом. 사람들이 너무나 많습니다. Но есть очень много лжехристов, которые говорят, что сегодня день, что они являются Иисусом. 한국에 보면 신천지라고 있습니다. В Южной Корее есть такая организация Синчунди. 그 교주가 이만희입니다. И их очень много человек, 20 человек примерно. 이만희가 20 тысяч человек. 예수님이라고 이야기해요. И они называют своего главу Иисусом. 그를 추종하는 자가 지금 거의 한 5만 명이 넘습니다. И сейчас на сегодняшний день насчитывается больше 50 миллионов человек. 이만희를 예수님 빛으로 오셨다고 지금 하고 있습니다. И они все говорят, что он является светом для них. 이게 어떻게 된 사실입니까? То есть это деноминация, которая идет в Южной Корее. 왜 이런 일들이 일어나는 것입니까? Почему на сегодняшний день возникают такие проблемы? 영적 세계가 있기 때문에. Потому что есть духовный мир. 여러분 정말 분별할 수 있는 영안이 열리시기를 Я 예수님. желаю, чтобы у вас открылись духовные глаза, которые могли бы видеть это действие. 그런 사람들이 나중에 멸망받고 지옥 가는 모습 보지 마시고 지금 전달하시기 바랍니다. Поэтому не тогда, когда люди уже попадут в ад, а нужно сегодня передать им вам, 거기서 빠져나오는 길이 있다. что есть путь, чтобы освободиться от этого проклятия. 너희들 힘으로 되는 게 아니라 И не вашими силами. 예수가 그리스도를 믿으면 되는 А 것이다. только достаточно верить, что Иисус является Христом. 아멘. 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자에게 하나님의 자녀된 권세를 주셨다고 А 이야기합니다. тем, которые приняли его, верующим во имя его, дала величание Божие. 여러분이 지금부터 해야 할 것 한 가지만. И поэтому сейчас все, что нам нужно делать, это только одно. 그게 두 번째입니다. Это второе. 유일한 길만 선포하시기 바랍니다. Нам нужно провозглашать единственный путь. 그리스도는 우리를 향해서 십자가상에서 이렇게 외치셨습니다. Потому что Христос сказал нам так. 뭐라고 했습니까? Что Он сказал нам? 예수님이 십자가상에서 우리를 보고 말씀하신 것이 Будучи на кресте, Он сказал нам. 다 이루었다고 하셨습니다. Все свершилось. 아멘. 내가 해결할 수 없었던 잔인한 내려움과 사주팔자에 뭉쳐있는 것을 해결했다. То есть то, что вы имели, все ваши проблемы, они уже все разрешились, ваше родовое проклятие. 너희들 운명 사주팔자에 뭉쳐있는 것을 Я 해방시켰다. полностью освободилась от вашего рока, от вашей судьбы. 제 욕망으로 감춰진 그 모든 영적 문제를 해결했다. И те духовные проблемы, которые пришли нам через родовой грех, я 그 역사는 흑암의 역사를 내가 해결했다. И все силы, которые действуют в вашей жизни, в вашем роде, я их уже разрешил. 아멘. 그 창조자 하나님 그리스도가 이야기하시기를 너희와 함께하겠다. Христос, который является Творцом всей вселенной, что сейчас я пребываю вместе с вами. 그 하나님 만나는 길을 열어 놓았다. И я открыла путь через Бога. 그 이름이 그리스도. И его зовут Христос. 아멘. 그분이 나에게 우리에게 와서 이렇게 말씀하십니다. Сегодня он пришел и сказал, 마태복음 11장 28절에 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라 내가 Матфея 너희를 11:28. Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. 아멘. 여러분 수고하고 무거운 짐진 가지고 교회에 오셨습니까? Может быть, вы сейчас с каким-то временем пришли в церковь, с каким-то 여러분이 가지고 온 그 모든 육신의 문제 지금 버리시기 바랍니다. Поэтому сейчас все свои духовные и физические проблемы оставьте. 여러분이 아무리 노력을 해도 여러분이 이 그리스도의 비밀을 못 붙잡으면 결국 실패하게 돼 있어요. Поэтому какие бы ни были трудности, самое главное, что если мы не ухватимся за Христа, мы будем иметь поражение. 여러분이 아무리 똑똑하고 여러분이 아무리 경제를 많이 가지고 있어도 이 그리스도를 모르면 실패하게 돼 있어요. Потому что если вы не будете знать Христа, вы будете иметь поражение в своей жизни. 그래서 말씀하십니다. Поэтому Он говорит, 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. поэтому Он говорит, что придите ко мне все труждающиеся и 내가 너희를 쉽게 하리라. я успокою вас. 내가 너에게 주는 짐은 가볍다고 И 이야기했어요. потому что Он говорит, что бремя мое легко. 그리고 이렇게 와서 이 약속을 또 И 하십니다. обещает нам. 요한복음 3장 16절에 1:16. 하나님이 이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이를 그를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 Ибо так 하라. возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. 아멘. 영생의 축복 누리십니다. Наслаждайтесь благословением вечной жизни. 성령 말씀에 답이 다 있습니다. В Библии, потому что есть все ответы. 여러분 부부간에도 부부의 포럼을 축복 누리시겠습니다. Наслаждайтесь благословением форум между супругами. 물론 남자들이 나가서 열심히 일을 해야죠.
Конечно, мужчины, они должны работать усердно, 돈도 벌기 위해서 зарабатывать 열심히 деньги, 헌신하고 봉사해야 должны 돼. жертвовать и должны делать всем 그 заниматься. 이전에 먼저 붙잡아야겠어. Но есть то, что они должны делать до этого. 그리스도. Это Христос. 이걸 놓치고 여러분 열심히 해보세요. Если мы упустим Христа, и будем чем-то усердно заниматься, 어느 날 들어닥치는 영적인 문제를 해결할 방법을 찾지 тогда вы 못합니다. не сможете решить духовные проблемы, которые придут в вашу жизнь. 오늘 성경에도 답이 분명히 되어 있습니다. И сегодня в Библии говорится ответ. 오늘 29절에 이야기를 하십니다. 29 стих. 이에 저희가 소리질러 이르되 하나님의 아들이여 우리가 당신과 무슨 상관이 있나이까 하고 В 기시를 29 стихе бесы кричат. И вот они закричали, что тебе до нас Иисус, Сын Божий, пришел сюда прежде времени мучить нас. 때가 이르기 전에 우리를 괴롭게 하려고 여기 오셨나이까 하고 귀신들이 이야기합니다. Бесы говорят, что прежде времени ты пришел мучить нас. 중요한 것은 이 귀신들이 예수님을 잘 알았다는 Это значит, что 것입니다. бесы знали, кто такой Иисус. 뭐라고 И 이야기했습니까? потому что они 하나님의 говорят, 아들이여 они говорят ему, ты Сын Божий, Иисус. 귀신이 한 소리입니다. Это бесы говорят, что ты Сын Божий. 귀신도 아는데 왜 여러분은 모르십니까? Даже бесы знают, кто такой Иисус. Почему вы не знаете? 예수를 왜 믿습니까? И почему вы верите в Иисуса? 그리스도이기 때문에 믿는다고 Потому что 대답하십니다. Иисус есть Христос. 아멘. 그렇게 말을 해도 그게 여러분 멋이 안 박히십니다. Столько раз говорим об этом, но никак люди не могут запомнить. 왜 예수를 믿습니까? Почему вы верите в Иисуса? 예수가 그리스도이기 때문에. Потому что Иисус есть Христос. 아멘. 귀신도 알아봤다니까요. Здесь написано, бесы даже знают, что он 하나님의 Сын Божий. 아들이여. Они говорят, ты Сын Божий. 우리와 당신과 무슨 상관이 И 있습니까? они говорят, зачем ты пришел к нам сюда прежде времени? 상관없습니다. То есть, зачем ты пришел? Потому что ты же не имеешь там отношения. 그렇죠? Так же. 귀신하고 예수님하고 아무 상관이 Конечно, 없어요. Иисус не имеет никакого отношения к бесам. 그러면서 뭐라고 И 합니까? что еще говорит? 우리를 괴롭게 하려고 여기 오셨사옵나이까? Ты пришел, чтобы нас мучить прежде времени. 예수님은요 귀신을 괴롭게 하려고 온 게 아닙니다. Иисус пришел не для того, чтобы мучить бесов. 이미 귀신의 마귀를 멸합받았다고 Потому что Он 얘기했어요. уже разрушил дела дьявола. 그래서 Аминь. 그들의 모습을 봐보십시오. И поэтому 벌벌벌 поэтому 떨었다. они боятся Его написано. 떨었다는 말은요. 그들이 예수님이 자기들을 괴롭게 할 걸 알기 때문에 벌벌벌 떨고 있는 것이죠. То есть они почему боятся? Потому что они знали, что Он их уже победил. Поэтому они 이런 боятся. 증거는요. 이 성경책에 많이 있어요. Очень много свидетельств таких написано в Библии. 귀신은 예수 그리스도를 두려워하고 Написано, что бесы боятся Иисуса Христа. 그 권위를 잘 알고 있기 때문에 벌벌벌 떨었던 Из-за того, что они 것입니다. знают, кто Он, Его власть, они поэтому боятся. 또한 30절 31절에 보면 예수님의 권능이 나타납니다. И 30:31 говорится. 뭐라고 이야기합니까? Что Он говорит 마치 дальше? 멀리서 많은 돼지떼가 먹고 있는지라 귀신들이 예수께 간과하여 이르되 만약 우리를 쫓아내실 때 돼지떼 들어보내셔서 하고 말합니다. 30:31 говорится, вдали же от них паслось большое стадо свиней, и бесы просили Его, если выгонишь нас, то пошли над стадо свиней. 32절에 뭐라고 합니까? 32 стих. 저희들을 보고 그들에게 가라고 이야기했습니다. И Он сказал им, идите. 가고 나니까 돼지떼에 들어가서 그 돼지들이 다 비탈에 들어간 물에 И когда бесы 목살하는 вышли с 것입니다. этих людей и вошли в стадо свиней, тогда написано, что стадо свиней бросилось в море и умерло. 여기서 여러분 무엇을 느끼십니까? Что вы здесь чувствуете? 예수 그리스도의 권능입니다. Это власть Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 여러분이 예수 그리스도를 믿었다면 Если вы верите в Иисуса 예수 Христа, 그리스도가 만왕의 왕 되시고 если вы знаете, что Он является царем, 예수 царей, 그리스도가 만주의 주라고 언약을 если 붙잡았다고 вы знаете, что Он является Творцом и Богом всей вселенной, 여러분을 통해서도 이런 예수님의 권능이 나타나게 되어 тогда 있습니다. через вас тоже есть такая же власть Иисуса Христа. 아멘. 아멘. 누리시기 바랍니다. Наслаждайтесь этим властью 선포하시기 и 바랍니다. провозглашайте постоянно. 귀신이 여러분의 앞에 와 있다면 여러분도 똑같이 가라고 이야기하십니다. Если бес находится перед вами, вы точно так же можете сказать, чтобы они ушли от нас. 아멘. Аминь. 아멘. 귀신 앞에서 벌벌 떨지. Поэтому не нужно бояться беса. 여러분 안에 예수님이 계신다면 떠는 상대는 귀신. Если внутри вас на самом деле пребывает Христос, тогда бесы уже знают это. 오늘 말씀 보시기 바랍니다. Смотрите на сегодняшнее слово. 예수를 알아본 귀신이 벌벌벌 떨었어요. Бесы, которые ведь знают Иисуса, они боятся. 그런데 왜 여러분이 두려워하십니까? Тогда почему же мы боимся? 근데 왜 여러분이 염려 걱정을 Тогда почему мы 하십니까? постоянно переживаем и заботимся о 여러분 чем-то? 안에 누가 계십니까? Кто пребывает внутри нас? 여러분 정말 언약 붙잡는 시간 되시기를 Я знаю, чтобы это было 예수님 время, когда вы могли уходить за этот завет. 이걸 모르니까 정치인, 문화인, 경제인들에게 이 사탄이 들어가서 장악하는 거 Из-за 아닙니까? того, что люди, которые занимаются политикой, культурой, экономикой, не знают о том, что есть бесы, поэтому бесы просто играют с людьми. 이 영적인 세계를 모르니까 그들이 다른 방법으로 문제를 풀어내려고 Из-за того, что 노력하죠. они не знают
духовного мира, поэтому, когда люди что-то делают неправильно, пытаются другими разными начинными способами решить эти все проблемы. 성경에는 그렇게 말씀하지 Но в 않습니다. Библии не написано так. 여러분, 우리는 하나님의 백성입니다. Мы с вами народ Божий. 아멘. 우리는 하나님의 말씀을 언약으로 붙잡고 И 있습니다. поэтому с вами держится за завет Божий. 여러분, 하나님의 말씀이 내 마음에 듣는 것만 믿는 것이 И 아닙니다. поэтому не только то, что мы с вами слушаем, не только то, что мы понимаем, 안 듣는다고 내 마음에 들지 않는다고 안 믿는 거 아닙니다. даже если вы не будете слушать это слово, значит, что вы не будете в это верить. 이런 방식으로 신앙생활을 하니까 자꾸 실패해요. Это что люди ведут именно такой образ жизни, поэтому терпят поражение. 여러분, 정말 예수가 그리스도이시다. Поэтому исповедуйте, что Иисус является Христом. 아멘. 그 그리스도가 지금 하늘 보좌에 앉아 계시고 저와 여러분 속에 함께. Потому что Христос сейчас пребывает на престоле, пребывает одновременно вместе с нами. 아멘. 오늘 이 언약 꼭 붙잡고 나가시기 바랍니다. И сегодня желаю, чтобы вы могли ухватиться за этот завет. 오늘 여러분들이 이것만 선포하시기 바랍니다. Чтобы только этого могли провозглашать. 유일한 길 예수 그리스도십니다. Потому что Иисус есть Христос, единственный путь. 아멘. 아멘. Аминь. 다른 거 선포하지 마시고 Не провозглашайте ничего другого, 그리스도만 선포. только Христа. 아멘. 이 복음을 바로 받고 그리스도를 바로 알았다는 것은 모든 문제 해결받았다는 것입니다. Если вы правильно познали Евангелие, правильно познали Христа, значит, что у вас все проблемы уже разрешились. 아멘. 오늘도 유일한 길 대신 그리스도만 선포하시기를 예수님으로 И 축원합니다. мне Иисуса благословляет, что мы сегодня могли провозглашать только Христа. 아멘. 세 번째입니다. Третье. 깊은 기도 속에서 기다리시기 바랍니다. В глубокой молитве ожидайте. 예수님이 헛소리 한 것이 아니고 가장 중요한 말씀을 하셨습니다. Иисус не говорил какие-то пустые слова, Он говорил самые важные слова. 아무것도 걱정하지 말고 언제 회복되는지 그것도 걱정하지 말고 요한이 물로 세례받은 것처럼 성령 충만을 기다리라고 말씀합니다. Иисус сказал, что не нужно переживать, когда и что придет в вашу жизнь ответы. Но нужно иметь глубокую молитву, как Иоанн крестил, и после этого имейте мир и покой. 우리는 근데 딴 걸 걱정합니다. Но мы постоянно с вами о чем-то переживаем. 언제 이게 회복될까? Когда же у меня все восстановится? 언제 이 문제가 Когда же эта 해결될까? проблема решится? 이걸 기다리고 있습니다. Мы ждем только этого. 그걸 걱정하지 마시고 Но не нужно за это переживать. 성령의 충만함만 기다리시기 바랍니다. Но ждите только наполнения Духом Святым. 아버지가 약속하신 것을 기다리시기 Ждите 바랍니다. того, что обещал вам ваш Отец. 그러면 능력받고 예루살렘과 온 유대와 사마리아 땅끝까지 내 증인이 되게 И когда вы 하여 станете свидетелем, когда снизойдет на вас Дух Святой, и будете свидетелем до края земли. 아멘. 여러분이 땅끝에 가려고 노력하지 마시고 До края земли будете свидетелем, но не нужно 오직 стараться. 성령이 너에게 임하시면 권능받고 땅끝까지 증인이 되게 하리라. Самое главное, примите Духа Святого, когда вы станете сами свидетелями. 깊은 기도 속에서 기다리시기 В 바랍니다. глубокой молитве ожидайте. 아멘. 기다리는 말을 오해를 많이 하십니다. Но многие люди неправильно понимают 아무것도 ждите. 하지 말으라는 Они 말이냐? думают, что вообще ничего не надо делать. 아브라함은 언약 붙잡은 순간 25년을 기다렸습니다. Когда Авраам ухватился за это, он ждал еще 25 лет. 그런데 25년을 아무것도 안 했냐? 그는 언약을 붙잡고 기다렸어요. Разве он ничего не делал 25 лет? Он держался за завет 25 лет и ждал. 이삭은 20년을 기다렸습니다. Исаак ждал 20 лет. 야곱은 21년을 기다렸습니다. Яков ждал 21 год. 다윗은 거의 30년 넘게를 기다렸어요. Давид больше 30 лет ждал. 요셉은 13년을 기다렸어요. Иосиф 13 лет ждал. 그들이 기다리는데 막연하게 기다린 게 Но они 아니라 не просто так ждали 언약을 все. 붙잡고 Они 기다렸어요. ухватились за завет и держась за завет ждали. 여러분들도 지금 이 순간 한번 시작해 И вот 보세요. сейчас попробуйте начать с этого. 그냥 하지 마시고 24시간 정말 하나님과 함께하는 언약을 붙잡으시기 바랍니다. Но 24 сутки держитесь за то, что Бог пребывает вместе с вами. 무엇을 붙잡아야 합니까? За что нужно ухватиться? 사도행전 1장 1절을 증거로 붙잡으시기 Нужно ухватиться 바랍니다. за Деяние 1.1, за свидетельство, что Бог Иисус есть Христос. 사도행전 1장 1절이 뭡니까? Деяние 1.1 что? О чем говорит этот стих? 이 언약을 붙잡은 자, 그 자들을 통해서 재앙 시대 때마다 하나님은 역사를 일으켜 주셨어요. И в каждую эпоху, когда люди держались за этот завет, в каждую эпоху Господь действовал в жизни людей. 그래서 우리가 설교를 듣고 교회에 나오는 것입니다. И поэтому мы приходим в церковь для того, чтобы слушать воскресное слово. 여러분이 이 말씀을 붙잡고 기도하시면서 기다리시기 И 바랍니다. вот я желаю, чтобы вы могли держаться за это слово и ждать. 초대교회가 이 언약을 붙잡았습니다. Потому что первая русская церковь держалась за 뭘 это слово. 말입니까? Что они держались? За что 내가 держались? 먼저 쓴 글 Написано в Библии, первую книгу, которую я тебе написал. 뭡니까? О
чем это была книга первая? 예수가 그리스도. О том, что Иисус есть Христос. 아멘. 이 그리스도 모든 일에 그리스도라는 축복을 누리시기 И 바랍니다. вот во всех своих делах, во всей своей жизни наслаждайтесь тем, что Иисус есть Христос. 여러분이 24시간 그리스도의 언약만 붙잡고 기도한다면 반드시 성령의 역사하게 되어 있습니다. Если вы 24 сутки будете только часто за такие молитвы, несомненно, Дух Святой будет действовать. 제일 먼저 어떤 일이 일어나느냐? Что будет в первую очередь в вашей жизни? 여러분의 주위에는 모든 흑암의 세력이 무너지게 돼요. Силы тьмы, которые окружали ваш и всю вашу жизнь, они будут разрушены. 여러분은 흑암에서 구원 받았습니다. Потому что вы уже получили освобождение из сил тьмы. 그렇죠? 여러분은 흑암에서 건져내시겠다고 Потому что 약속하셨습니다. Иисус обещал, что я спасу вас из рук сатаны. 그런데 내 주위에 흑암이 묶여 있잖아요. Но силы тьмы, они постоянно находятся вокруг нас. 그 여러분이 이 언약을 놓쳤기 때문에 그렇습니다. Потому что мы упускаем постоянно этот завет. 24시간 그리스도의 언약을 붙잡는다면 여러분의 주위의 역사는 모든 흑암이 무너지게 돼요. Если вы 24 сутки будете держаться за этот завет, силы тьмы постоянно разрушаться в вашем окружении. 이 흑암이 무너져야지 살아나는 역사가 일어납니다. Только когда силы тьмы будут разрушены, тогда будет действие ожидания. 그게 기다리는 말씀입니다. Это поэтому говорится, в молитве нужно ожидать. 뭔 말인지 이해되시는 시간 되시기를 예수님으로 И 축원드립니다. Иисус благословляет, что вы могли иметь понимание. 아니 어떻게 24시간 기도해란 Как же 말이죠? можно 24 часа в сутки молиться? 그 말은요. 내가 24시간 어떻게 숨을 쉬느냐하고 똑같은 소리입니다. Это то же самое, как вы 24 часа в сутки дышите? 여러분 24시간 어떻게 숨을 Как вы дышите 24 часа в сутки? Легко, не задумываясь. 굉장히 쉽습니다. Очень легко, вы даже не думаете об этом. 그런데 24시간 기도가 어렵다고 생각하십니까? Но и поэтому я думаю, что это сложно 24 часа в сутки молиться. 24시간 그리스도의 깊은 기도 속에서 기다리시기 И поэтому 바랍니다. в 24 часа постоянно находитесь в глубокой молитве за Христом. 초대교회가 이 언약을 붙잡으니까 아무도 막을 수가 없어요. Первая церковь держалась за этот завет, поэтому никто не мог ей противостать. 오로지 전혀 기도에 힘쓰더라. Написано, что они единодушно все вместе молились. 아멘. 가능합니다. Это возможно. 여러분이 실패할 때도 기도하시고 Даже когда вы имеете поражение, тоже молитесь. 여러분이 실수할 때도 Когда 기도하시고 вы делаете, совершаете ошибки, тоже молитесь. 여러분이 연약할 때도 기도하시기 바랍니다. Когда вы слабы, тоже молитесь. 심지어 여러분이 잘못을 했을 때도 А 기도하시고 когда что-то делаете неправильно, тоже молитесь. 그렇다면 반드시 굉장한 일이 일어나게 И 됩니다. несомненно, тогда великие дела будут в вашей жизни. 뭘 기다리시면 А что нужно ждать? 사도행전 1장 8절입니다. Деяние 1:8. 오직 성령이 너에게 임하시면 권능받고 땅끝까지 이르러 내 증인이 되리라. Ждать, пока снет Дух Святой, когда вы станете свидетелями до края земли. 권능을 받는다는 뜻이 뭘까요? Что значит, что вы получите силу и власть? 여러분, 권능을 받는다. Значит, вы получите силу, что это значит? 무슨 뜻이겠습니까? Какой смысл в этих словах? 우리가 무능하다는 뜻이에요. Это говорит о том, что мы слабы с вами. 그렇죠? Так, 여러분들이 무능하기 때문에 오직 성령이 임하면 권능을 받게 되어 있다는 из-за того, что вы с 것입니다. вами слабы, поэтому говорит, что вы получите силу тогда, когда зайдет на вас Дух Святой. 그리고 땅끝까지 가게 하겠다. И он говорит, что вы пойдете до края земли. 왜 땅끝까지 가요? Для чего нужно идти до края земли? 여러분, 우리는 가난합니다. Потому что мы с вами бедны. 그래서 하나님께서 땅끝까지 가게 하는 경제 축복을 И 주실 поэтому 것입니다. для того, чтобы пошли до края земли, он даст нам финансовое благословение. 아멘. 여러분이 이 언약만 붙잡고 기다리신다면 여러분 가는 발걸음마다 하나님의 역사하실 Если 것입니다. вы будете держаться за этот завет, тогда во всех ваших действиях, в каждом вашем шаге Бог будет действовать в вашей жизни. 아멘. 분명히 마태복음 6장 33절에 이야기합니다. Матвея 6:33 написано. 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라고. Ищите же прежде Царствие Божие, правду Его, и все остальное приложится вам. 그런데 여러분 그 뒤에 걸 먼저 바라보고 있습니다. Но мы хотим сначала все остальное, а потом Царствие Божие. 여러분 개인의 여러분의 가정에 하나님의 나라가 임하기를 예수님으로 И 축원드립니다. мне Иисус благословляет, чтобы лично в вашу жизнь, в вашу семью снесло Царство Небесное. 아멘. 이번 렘넌트 대회 유 목사님이 작사 작곡한 노래 제목이 렘넌트 위에 하나님의 나라입니다. И есть такая песня, которую написал пастор Рюбенцу на эту конференцию Реланда, что за Реландом стоит Царство Небесное. 1년에 한 번씩 렘넌트 대회 할 때마다 유 목사님이 가사를 지어서 찬양을 하죠. В год раз проходит конференция Реланда, поэтому пастор Рюбенцу год раз, каждый раз к этому конференции всегда пишет песню. 이번에 나온 제목이 렘넌트 위에 하나님의 나라. Поэтому говорится, что за Реландом стоит Царство Небесное. 정말 우리 렘넌트 위에 하나님의 나라가 임하도록 기도하시기 바랍니다. Нужно говорить, чтобы над Реландом всегда было Царство Небесное. 여러분의 개인에게 하나님의 나라가 임하기를 기다리시기 Понимаете, 바랍니다. чтобы в вашу личную жизнь нашло Царство 여러분의 가정에 Небесное. 하나님의 나라가 임하도록 기도하시기 Чтобы в 바랍니다. вашу семью нашло Царство Небесное. 아멘. 그러면 다 끝난다니까요. Когда все закончится. 아멘. 언약 붙잡고 Ухватившись за завет. 정말 내 가정과 내 자녀와 내 사람
연합 협력에 하나님의 나라가 임하게 하옵소서. Чтобы в мою жизнь, в мою семью, в жизнь моих детей, на мое рабочее место, в мой бизнес зашло Царство Небесное. 아멘. 이런 거 저런 거 걱정하지 마시고. Не нужно молиться, не нужно переживать за то, за все, за пятое, десятое. 오직 성령이 너에게 임하면, Но когда только зайдет на вас Дух Святой, 아멘. 땅 끝까지 지면 되게 вы 하리라. станете свидетелями на земле. 아멘. 전 세계가 영적으로 죽어가고 있습니다. Потому что весь мир духовно сейчас умирает. 그렇기 때문에 오직 성령으로만 되는 것입니다. И поэтому только Духом Святым все можно 그리스도 решить. 모든 문제 해결자. Потому что Христос решил все ваши проблемы. 오늘 이 응답 붙잡는 시간 되시기 바랍니다. И чтобы это было время, когда вы получили этот ответ, 하나님의 나라가 임하면 чтобы снижать Царство 그 Небесное. 다음에 능력이 오게 돼 있고 Когда снижает Царство Небесное, сила придет в 그 вашу жизнь. 충만을 받게 되면 Вы получите, когда вы наполните этим Духом 땅 Святым, 끝까지 증인이 вы 되게 будете 돼 на 있습니다. крайней земле свидетелем. 이거를 기다리는 И 것입니다. в этом нужно ждать. 아멘. 아멘. 기다리는 말을 잘 이해하시고 И в этом нужно, чтобы вы правильно поняли, что значит ждать. 아무것도 걱정할 것 없습니다. И поэтому нам не о чем с вами переживать. 정말 뭘 먹을 것도 걱정할 것 И не переживайте о том, что вам есть 뭘 입을 것도 и что 걱정할 것 одеть. 정말 기다리시고 Но на самом деле умейте ждать. 언약 붙잡고 깊은 기도 속에 Обратившись в глубокой молитве. 여러분이 아니라고 해도 영적인 세계는 있습니다. Даже если мы отрицаем духовный мир, он на самом деле 여러분이 существует. 부정을 해도 여러분은 영적 Даже если 세계. мы говорим, не верим в это, он все равно существует. 그렇다면 여러분이 하루에 5분, 10분만이라도 특별 기도 시간을 И 가져요. поэтому в день хотя бы 5-10 минут имейте особую молитву. 24시간 편한 기도 시간에 단 5분만이라도 특별한 기도 시간을 В 가져보시죠. 24-часовой молитве, когда вы будете спокойно молиться, имейте в это время молитву особенную. 바울이 이걸 잠깐 했는데 하나님의 그 장소에 큰 축복을 주셨어요. Даже когда Павел немножко помолился в таком моменте, Бог дал особенное благословение в том месте, где он находился. 고린도후서 12장 1절에서 10절에 이야기합니다. 2 Коринфянам 12 내가 глава, 지금 10. 몸 밖에 있는지 몸 밖에 있는지 알지 못할 정도로 깊은 기도에 들어요. 2 Коринфянам 12 глава 1:10 Павел говорит, и не знаю я, был ли я тогда во плоти, или был я тогда вне плоти. 이때 하나님의 은혜를 주십니다. То есть Бог давал нам такое ответ, 너가 약할 때 강하게 하리라. что когда мы слабы, тогда мы сильны. 오늘 이 약속 붙잡으시기 바랍니다. Если не хотите за это завет. 아멘. 그랬더니 오순절 날이 이름에 하나님이 전 세계로 복음이 증거되게 하십니다. И поэтому слышал, был день Пятидесятницы, когда сношел Дух Святой, и Евангелие распространилось по всему миру. 뭔 말씀인지 아시겠어요? Вы понимаете, о чем речь? 초대교회가 언약을 붙잡고 전혀 기도 속에 있는데 그 시간표가 되니까 하나님이 전 세계 문을 열으신 것입니다. Первая апостольская церковь получила за слово и молилась, поэтому пришло время Божие и зашел Дух Святой. 아멘. 요셉도 가만히 있지 않고 전 세계 전혀 표시 없이 24시간 기도 속에 있어요. Иосиф тоже, он находился в рабстве, но он постоянно 24 часа наслаждался. 그래서 성경에 이야기합니다. И потом Библия говорит, 요셉 때문에 보디발의 집에 밥까지 복을 из-за Иосифа весь дом Потифара получил благословение. 감옥소 가도 괜찮은 것은 Даже когда он попал в тюрьму, тоже было ничего страшного. 또 이 역사에 일어난 자 있습니다. И у Давида было такое действие. 목동으로 있을 때 기도했어. Когда он был пастушком, тогда он молился. 아무것도 안 하는 게 아니라 목동 일을 하면서 기도를 했다. То есть не говорится о том, что он ничего делал, он был пастухом, он работал пастухом и молился. 여러분들 꼭 기도를 하면 아무것도 안 하고 앉아서 24시간 기도해야 하냐고 생각하는 거예요. Люди думают, что когда говорится о молитве 24 часовой, что ничего не нужно делать, нужно только молиться. 다윗은 목동을 하면서 기도했어요. Давид работал пастухом и молился. 그래도 쫓겨다니면서도 완전 승리했지 И 않습니까? даже он постоянно бегал для того, чтобы его люди видели, и все равно не победу. 오늘 결론 내리시기 바랍니다. И сегодня примите такое заключение своей жизни, решение. 영적 세계는 반드시 있습니다. И есть духовный мир. 우리는 영적인 존재입니다. Мы духовные творения. 그렇다면 언약을 확실히 붙잡고 먼저 개인의 문제부터 И 해결해 поэтому 보십시오. ухватитесь твердо за завет, сначала решите свои личные духовные проблемы. 여러분이 개인의 문제가 먼저 해결받으셔야 합니다. Сначала нужно решить свои лично духовные проблемы. 아멘. 그게 받지 못하니까 자꾸 다른 사람들이 보이고 환경이 보이는 것입니다. Это то, что мы не можем решить свои личные духовные проблемы, поэтому посмотрите проблемы в ком-то в другом. в чьей-то 언약 жизни. 붙잡고 내 개인의 문제부터 먼저 치유받으시기 바랍니다. Поэтому получите сначала личное духовное исцеление, держась за завет. 언약 대충 붙잡지 마십시오. 확실히 붙잡으시기 바랍니다. Нужно твердо ухватиться за завет. 여러분이 그냥 지식적으로 붙잡지 마십시오. Не просто знание. 확실한 내 마음속에 뿌리 내리시기 바랍니다. Нужно, чтобы вы укоренялись в этом завете. 그래야지 응답이 오게 돼요. Тогда вам придет ответ. 여러분의 개인, 가정, 현장의 모든 문제 해결받으시기를 예수님으로 축원드립니다. И Иисуса благословляю вас, чтобы лично все ваши проблемы, вашей семьи и вашего рабочего места бизнеса были бы разрешены в вашей жизни.
언약이 무엇입니까? Что такое завет? 언약을 붙잡고 기도를 한다. Я говорю, хотите за завет понимать, что это значит? Что такое завет? 요한일서 3장 8절입니다. 1 Иоанна 3:8. 요한복음 14장 6절입니다. Иоанна 14:6. 사도행전 14장 2절입니다. Деяния 14. 하나님의 아들이 나타나신 것은 마귀를 멸하러 하심이니라. Сегодня и явился Сын Божий, чтобы разрушить 나는 дьявола. 길이요 진리요 생명이니 나를 만나 찍고는 아버지께로 올 자가 Я 없느니라. есть путь, истина и жизнь, и никто не приходит к Отцу только через меня. 그래서 이야기합니다. И поэтому говорится, 천하에 구원할 뿐만은 다른 이름을 주신 님이 없습니다. ибо нет другого имени под небом данного человека, который бы нам надлежало бы спастись. Деяния 4:12. 아멘. 이걸 언약으로 붙잡으시오. Это называется завет. За это нужно держаться и верить. 여러분 어려운 환경 속에 있습니까? Может быть, вы в каких-то трудных 어려운 ситуациях 문제 속에 находитесь. 있습니까? Может быть, вы в проблемах 사람 간의 갈등 속에 или 있습니까? конфликтах с людьми. 이 언약 붙잡으시오. Ухватите за этот завет. 마귀의 일을 멸하러 오셨다. Потому что он пришел, чтобы разрушить дела дьявола. 내가 곧 길이요 진리요 У меня 생명이시오. есть путь, истина и жизнь. 천하 인간의 구원 얻은 다른 이름을 주신 И 바가 нет 없다. другого имени под небом данного человека, которому надлежало бы нам с вами спастись. 이 말이 이해되는 순간 여러분은 굉장한 응답을 받아요. Как только вы поймете эти слова, вы получите это. 우리 자녀들이 이 언약을 붙잡고 이해되는 순간 굉장한 역사가 일어나게 Только 됐어요. наши дети уходят за этот завет и ждут великие действия. 전 세계 나라 경제 흑암이 장악하고 있어요. Потому что весь этот мир сейчас, всю экономику всего этого мира держит сила тьмы. 그런데 이 말을 아무도 알아듣지는 못하고 И поэтому люди не могут понять этих слов сейчас. 정치인, 경제인 다 알아듣지 못하고 있어요. Политики, экономисты. 이걸 알아듣는 우리가 해야 합니다. И поэтому мы те, которые понимаем эти слова, поэтому мы должны это совершить. 지금부터 기도하시오. И с этого момента начните молиться. 예수 그리스도 이름으로 명하노니 우리 가정, 자녀, 배우 이 나라의 역사는 모든 흑암의 세력은 결박받고 물러갔죠. Именем Иисуса Христа связывайте, решайте все судьбы, которые находятся в вашей жизни, в ваших семьях, в ваших детях, в ваших рабочих местах, в бизнесе и во всей этой стране. 아멘. 이것부터 꺾고 시작하시오. И начните сначала с этой молитвы. 여러분의 사업 이것부터 꺾고 И 시작하시오. свой бизнес начните сначала с молитвы. 여러분의 자녀들이 공부할 때 이것부터 꺾고 И когда 시작할 начнете 수 있도록 учиться, 도와주시기 молитесь сначала 바랍니다. за детей, что они связаны с силой тьмы. 그래서 여러분의 집안 개인의 이 어마어마한 축복 누리시기를 예수님으로 축원드립니다. Именем Иисуса, чтобы ваша семья могла наслаждаться этими великими благословениями. 아멘. 여러분이 부정해도 영적인 세계는 있고 Несмотря на то, что мы с вами много недостатков, 여러분이 아니라도 여러분의 영적인 даже 존재 если мы отрицаем, что этот есть мир, он все равно существует. 영적인 존재로 방해하는 흑암의 세력이 있기 때문에 Потому что есть силы тьмы, которые постоянно 그 влияют. 흑암의 세력을 먼저 그리스도 이름으로 꺾고 시작하시길 예수님으로 축원드리겠습니다. И Иисус благословляет, чтобы мы сначала разрушили силы тьмы. 아멘. 오늘 말씀을 보시겠습니다. Посмотрите еще раз наш сегодняшний 귀신 слово. 들린 자들이 와서 무서워서 그들을 피했다고 되어 있습니다. Бесноватые написано пришли, и они боялись, они тряслись перед Иисусом Христом. 그런데 귀신들은 예수님을 바로 알았어요. И бесы, они правильно знают, кто такой Иисус 여러분도 Христос. 오늘 영적인 부분에서 이 그리스도의 언약만 확실히 붙잡는다면 승리하게 되어 있습니다. Если вы сегодня хотите за этот завет, тогда вы будете иметь победу в своей жизни. 오늘도 이 축복 누리시기를 예수님으로 И 축원드리겠습니다. Иисус благословляет, чтобы вы имели победу в своей жизни. 아멘. 살아계신 하나님 아버지 은혜에 감사합니다. Живой Господь, благодарим Тебя за благодать. 오늘도 우리에게 영적인 비밀을 깨닫게 하시니 И мы сегодня 감사합니다. благодарим Тебя за то, что мы можем понять духовную истину. 언제는 우리 문제를 해결할 수가 없습니다. Потому что духовную преодоление мы не можем решить своими 그 силами. 문제를 해결하시는 유일하신 길 그리스도만 선포하게 И помоги нам 하옵소서. продолжать только один единственный путь, это 그 спасение. 그리스도를 붙잡고 깊은 기도 속에서 기다리게 И ухватив 하옵소서. за Иисуса Христа, помоги нам, Господь, глубокую молитву и в этой молитве ожидать. 무엇을 시작하는데 먼저 이 영의 세계에 흑암을 꺾는 삶이 되게 Благослови, 하옵소서. Господь, чтобы мы сначала могли начать с молитвы разрушения сил тьмы. 이 비밀을 깨닫게 하시니 감사하며 살아계신 주 예수 그리스도 이름으로 За то, что нам 기도드립니다. понять эту тайну, молимся во имя Господа Бога нашего Иисуса Христа. 아멘.